закатив глаза. Помертвело чисто поле, нет уж ни этих светлых болей, как под каждым лепестком, только под крестовым дом. Все прошло зимой холодно, нужда, голод настает, река уж не поет. Да кому же Бог пойдет? На желудок петь голодный. Злой тоской дождина, муравью ползет она. Не оставь меня, кумир, дай мне собраться силой и дорежь их столько дней, покорми и обогрей. Кумушка, не странно это, а я работаю где-то. Говорите, муравей. Да того ли, голубчик, было в мягких муравах у нас песни, резвость, всякий час, так что голову вскружила. Ах, так ты? Я без души, лето целое все пела. Ты все пела? Это дело. Так пойди, да покажи. Наш вопрос.